холодно. Съездил бы в лес по дрова, Емельшка. Да как же я поеду, матушка? Ведь у нас царь-батюшка последнюю лошаденку отобрал. Ну тогда, Емелюшка, поди хоть воды принеси. Вместо щей похлебаем. Подмышкой, злой морозище мороз, ты Емелю не мороз. Не тронь мои заплатки, не кусай. Щука! Ага, попалась, голубушка! Нет, не отпущу. По мне мои детки малые плакать будут. Ну, коли детки малые, плыви себе на здоровье. Чего хочу? Хочу, чтоб Федоры сами в избу пошли. А? Будь по-твоему, повторяй за мной. По щучьему велению. По щучьему велению. По моему прошению. По моему прошению. А ну-ка, ведра. А ну-ка, ведра. Ступайте в избу сами. Ступайте в избу сами. Ай ты щука. Удружила. Да я тебя на прощание поцелую. Thank you.
видали? А? Что ж вы, матушка, на мороз без шубы вышли? Непорядок это. Да что ты, Емелюшка, какая-то... По щучьему велению, по моему прошению, яви сюда шубы лисья, полушалок шелковый. Матушка, где вы? Я здесь. Царской дочери есть не дают. Отведай, царевна, гуся. Гусь белокрылый с яблоками, с черносливом. Вкуснота. Вкуснота. Боюсь. Гусь кусается! Кусается! Да он не живой, царевна! Да он жареный! Все равно боюсь! Он и жареный кусается! Ведай, царевна, мороженое так во рту и тает. Вкуснота. Ой, холодно мне, холодно. Заморозили вы, заморозили вы, холодно вы, холодно. Мой совет, царь-батюшка, призвать к царевне доктора заморского. Есть такой?
Есть. По имени Микс, по фамилии Турка. Это какая такая Турка, а? Да не Турка, а доктор Микс Турка. Ну вот, я и говорю, вещая каурка, а? Ага. Царь-батюшка, прикажи, пусть бегут гонцы во все концы. За моря, океаны, за горы великаны, пусть они кликнут клич. Кто царевну несмеянну рассмешить потесит, за того ее царь замуж отдаст. Будь по-твоему, генерал, получай за совет. Рубь серебром. А пока наше царское спасибо. Ура! А ну-ка, дрова, берите сами, кладитесь в сани. Ты боишься, Мишенька? Иди сюда. Будем водиться, ну. Ой-ой. Полегче, брат. Голодно, ребятишкам? Сюда меду три колоды. Ха-ха.
Эй, люди добрые! Кто царевну Несмеяну рассмешит, потешит, за того ее царь замуж отдаст. Дураков нет, царскую дочь смешит. Царь прикажет, дураки найдутся. Ну ты ищи, а мне некогда. А ну-ка, сани, ступайте домой, сани. Я не покажу, мужичка дрочь. Погоди, парень, погоди, я тебе сладко сделаю. Тебе-то мне, парень, не надо. Поедем к царю, а? Сказал, не поеду. Ежели я царю нужен, пусть сам ко мне приедет. А он мне совсем без надобности. А-а-а. По щучьему. Молодец, Мишенька. Холодно, ребятишкам. Обернись, зима лютая, летом красным. Прочее, прочее, прочее.
Гаврила Гаварила. Князь Гаврила говорил, у Гаврилы много силы, он одним единым махом сила свете побивах. Кармара, стамары, тарымары, на две пары, тарымары, на две пары, тарымары, тарымары. Руки, крюки, зубы, щуки, он гонас на всякие штуки, и лицом Гаврила князь не ударит тоже в грязь. Тарымары, стамары, тарымары, тарымары, там. Король Толстопуз и его племянники. Из страны, где растут леденцы и пряники. Убрать? Хайтман! Карл Карлович малыш. Всем хорош. Только ростом не вышел. Ой, два. Иноземный гость Мухаммед Аха. Из страны, где водится халва. Инуга. Да. Даху-ваху. Ляху-вахимене ха-ха. Даху-ваху. Ничего не понимаю. Ну, кто тут из вас ихнему заморскому разговору обучен? Я, царь-батюшка, обучена. И я тоже. Ишь, какие прытки. А ну, переведите, что он сказывал? Он, царь-батюшка, сказывал, что птица-ученый на все вопросы человечьим языком ответы давать может. Ну, скажи, птичка-невеличка, как тебя звать, а? Да пупка! Батюшки. Ну, а его как звать? Алло, Пирожка! Чего-чего? Рыжие глаза обвинуши! Кто кого душит? Звать. Как? А? Ой, а? Царь, царь! Дурак! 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 Вон! Всех вон! Вместе с попугаем убрать! Всех вон из своего царского дворца! На кол посадей! Посадить! Посадить!
Нашел, нашел! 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 Уф! Нашел! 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 Чего нашел? Есть на деревне мужик имея. Чего не пожелает, все сбудется. И такой же рассмешит царевну. Рассмешит? Ага. Да где же он? Давай его скорей! Почему не привел с собой? Я вел, а он идти не желает. Говорит, если я царю нужен, пускай сам царь ко мне приедет, а он мне совсем без надобности. Вот он какой! Генерал! Предоставить мне мужика земелю. Рад стараться, царь-батюшка. А ежели не доставишь, и тебя, и всех холопов твоих на кол посажу и повешу. Премного благодарен за твою царскую милость. Ач два. Ура! Поди, не гневи царя батюшку. А его матушка что гневи, что не гневи. Один черт. Ай, о. Что ж ты, Емеля, упираешься, а? Царского приказа не слушаешься. Ух! Ай, два. Ха-ха. Не про меня царский указ писан. Что? Царище дураков,
а имели не таков. Не пойду к царю. Ирл! Аварищ! Но-но-но-но-но-но! Микина перевес! Ужать Емелю приступал! Ну то-то, то-то! Ой. Ой. Смилуйся, Емелюшка, поедем с нами во дворец. А то нас царь-батюшка всех на кол посадит. Мы люди подневольные. Смилуйся, Емелюшка. Ну, чтоб безвинных людей на кол не сажали, ладно, поедем. А на чем ехать? Ай, да, левый-левый. Ха-ха, ну это ты сам левый-левый, а у меня ноги не казенные. Пощучим или не повыму пушение. Становись, ребята! За мной! Вдоль по речке, вдоль да по казанке, сидит телеген плывет. Берег вдоль да по крутому добрый молодец идет. Значит, ты правым глазом шибче плачешь, чем левым. А? Нет, не шибче. Нет, одинаково. Обоими глазами одинаково. Кому мои кудри, кому мои русы достанут, да расчистят. Доставали кудри, доставали трусы, красные девицы чистоте. Она их и чешет, она их и гладит, но тут на
Дядя, посмотри на меня, дочка. Ну, засмейся. Ты с ней будешь делать? О, царь, батюшка! Царь! Меня здесь нет! Честь имею! Ай-ва! Так это ты, Емеля, и есть? Да. А ты кто такой будешь, а? Я? Царь! Разве не видишь? Царь! Такой маленький да плюгавенький. Да тебя пальцем пнешь, ты и рассыпешься. Ань-два! Левый, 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 левый. Смеши, царевну, да поскорей! А я все равно не рассмеюсь. Не засмеешься? Нет. Посмотрим. Thank you.
да жених. Вот это жених. Теперь лотков честным пирком. Да и за свадебку. А полоумели бабы. Это мужик немытый, нечесанный. Ну, как же я могу за него царскую дочь отдать? А, да ты очумел, что ли? Сейчас же пошел в бан из моего царского дворца. В бан! Вон! Емелюшка, возьми меня с собой! Ну, опять заревела, как белуга. Возьми, Емелюшка! Да на что мне такая плакса нужна? Ха. Мне нужна жена веселая, да работящая, а не бездельница. Емелюшка! Я больше реветь не буду. Я буду веселая. Я буду работящая. Ну, если так, будешь работящей. Ага. Дело другое. Садись, что ли. Догнать! Схватить! Повесить! Ко всех посадить, схватить, поймать, догнать, повесить. Не смеяна и пригожа и румяна, эх, весело с тобой вдвоем мы царевна заживем. Я не буду больше плакать, разводить паром их слякоть. Весело с тобой вдвоем мы царевна заживем. Быстро кони, вы за печкою в погоню. Скачи, так не скачи, не догнать нас до печи. Thank you.
Ступай печь домой, привези сюда матушку. Да честной народ. Емелюшка! Да поскорей возвращайся! Красота-то какая, Емелюшка! Озеро бы еще сюда с лебедями. Тогда век отсюда уйти не захочется. Пощучу, Веленю. Это Маша, невеста наша. Красавица-то какая! Дай я тебе поцелую, Машенька. Емелюшка, где же жить мы будем? И жить будет где? Возьмешься ты за дело, станешь мигом весела.